Всем привет, с вами Дима. Сегодня? Сегодня суббота, а это значит, надо готовить в казане. Сегодня будем готовить картошку с мясом. Поехали. Мы уже нарезали перец, морковку, лук. Переходим к нарезанию мяса. Картошку нарежем крупно. Добавляем в разогретый казан 100 грамм жира. После того, как жир растопился, всыпаем мясо. Когда мясо пожарится до золотистой корочки, вытаскиваем его. После того, как вытащили мясо, засыпаем туда лук. Даем луку чуть поджариться и засыпаем сразу же перец и морковку. Перемешиваем все и добавляем мясо. Мясо не перемешиваем и оставляем его под крышкой. И оставляем стоять, ориентируясь на то, когда морковка станет мягкой. Прекрасно. Засыпаем картофель. Заливай. Перемешиваем все и вливаем кипяток. Засыпаем специи по вкусу. Оставляем под крышкой еще на 20 минут. Вот такое шикарное блюдо у нас получилось. Можно подавать к столу. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Всем приятного аппетита и всем Пока-пока.